называли что-то израиль твое это у вас национальное достояние это буква я видел а путину как демон да, как, да, как да, он да, расплывался да. в улыбке ему рассказывали про букву Е. про кого про букву е про... про вашу и что там было ну что это столько ваше изобретение буква е что больше ни у кого такого нет Путину, ты что не видел? Вот это же было там неделю, две недели назад, не знаю. У него ну, война идет, знает. а он, а он про букву Йо там и ему рассказывают. Честно говоря, я первый раз слышу. Изобретение что? это русское, ты имеешь в виду? Что? Ну, буква ну, это, Ё это ваша. только в русском алфавите. Больше нигде нету буквы Ё. Да зачем? Ну да. Так а как где еще есть. буква Ё есть? А? В китайском. В китайском? Нет, да, ты, наверное. Это иероглиф. иероглиф означает есть что-то. Йо. Что, есть что-то? Ну, ты, ё. наверное, звук а, путаешь с буквой. Есть? Мы же сейчас говорим про букву как символ. Да там буква, Знаешь, там прям буква? иероглиф ее есть. Ну хорошо. Пусть, ну. пусть будет. Почитайте да, на меднее китайские, это. Что? Нет, ну, так это не да. мне надо, это же, это же, Путину вашему рассказывали, я-то тут при Я же не лингвист, я в этих вещах не разбираюсь. Ну, китайцы, да, это есть и ровно, Путину, и ровно именно прям йор, Путину что рассказывали, типа... что это ваше достояние народное, и буквально. Путина, честно говоря, не видел, ни разу не встречался. Да ты по телевизору каждый день у вас показывают. А, не смотрю такое. Что ты не смотришь? А что ты смотришь? Ну, а, книжки читаю, сижу. Книжки? Какие книжки? Григория Перельмана читаю физику. А, ты физикой увлекаешься? Не, ну я как бы разными науками, естественно, я не профессиональный физик, но мне интересно, ну как бы научные какие-то моменты, читаю техническую литературу. Слушай, а как ты думаешь, почему это ваше хваленное аналоговнетное ПВО в Иране не сработало никак? К ПВО вообще отношения никого не имею. Как бы сказать, конструкцию не изучал. Ну, я так понял, ты, ты сказал, ты увлекаешься там техническими всякими вопросами. Ну, я наукой увлекаюсь, а так не, это же наука. Как, сказать, не инженерными решениями. Не, ну просто э, Путин вот рассказывал, там аналогов нет, аналогов нет. А аналог... Что такое аналогов нет? Что это? Ну, какая-то? Путин, стоит? Путин так говорит, да, Путин, он же проктолог известный. Он постоянно а. это рассказывает, что у вас там все аналогов нетное. Ты короче на какой на набор на что? слов какой-то интересный аналоги нет, ну, ну, это ты... не мой, это же Путин, ну блин, ты ты вот какой-то вот из того что ты его не слушаешь, так я же его словами, я жду его словами, его Путин, терминами, да, он, он его терминами, конечно, он же этот термин придумал, ну он говорил такой, да? Аналогов нет, конечно, да. постоянно. У вас да, всякое оружие, говорю, какое ни возьми, говорю. у вас все аналоговнетное оружие. Это что он так говорит? Ну, я еще наберу и проверю. Что ты наберешь? Говорил ли Путин аналоговнетное? А, ну, набери, конечно, он постоянно он кажется, про, про любое оружие. Он говорил, у вас ракета аналоговнетная, ПВО аналоговнетная. Но Что там будто у вас срок, еще? Как будто усы нас стало, человек, автомат этот ваш аналоговнетный тоже, который Калашникова. Кто? Ну, автомат Калашникова. Он же тоже аналоговнетный. Я понял. Танк Что, у вас аналоговнетный, который заглох на Красной площади, вот этот тогда, помнишь? Было на параде на одном. Заглох. Русский, да? Ну, русский, да, русский танк, да. Китайский а не глохнет. Русский. Так они же Андрей. все и есть украинские Они же на Харьковском заводе строились Их разрабатывали все На Харьковском танковом заводе И в институте танков. Сколько этот танковый завод Последнее время выпустил танков? Я не знаю Не интересовался Я понял Короче, что с Советского Союза Орешник У вас тоже Он тоже на Украине делали, правильно? Нет, орешник нет. Орешник это уже ваша аналогов нет, да, поэтому оно и не летает. Потому что все, что делали в Украине, оно все летало и ездило. Оно же вроде прилетало разок, нет? Куда прилетало? Ну, на Украину. Так он же рассыпался в воздухе, он же не сработал. На сколько? На 8 частей или сколько? Я не знаю, он там рассыпался и все. Где, где оно прилетало? Оно-то прилетало, только оно не долетало. А там ПВО стояло украинское, тоже, да, на Украине сделано. Где ПВО? Сбило все? Нет, орешник не сбивал, орешник сам рассыпался. А что сбивает обычно? Кинжалы, да, там всякая хуйня. Кинжалы сбивала, да. Ну, все Два остальное раз. там много чего сбивает. Короче, как бы украинское ПВО самое лучшее, да? На каком заводе делают, кстати? Что? Ну, Украине, в Украине американская стоит. И там, по-моему, немецкие есть какие-то системы. Ну, ты мне все. скажи, на Украине хоть что-нибудь вообще делали, сделали, нет конечно много чего сделали ну скажи мне что мне интересно слушай что? вон дроны украинские вас да, каждый это день понятно, утюжат это потом, потом... не не это украинские вот морские и дроны это будет более морские системы. дроны ракета есть украинская есть много да, чего дроны понятно эти морские там к этому ракета бреди, украинская сейчас я название бомба. не вспомню вот есть гаубица там какая-то я сейчас не помню пушка украинская тоже есть много чего есть сейчас уже украинского. Ну, Я ну, просто по, по названиям все не будет. помню. Но Видите? если сейчас загуглить, так э, у меня с названиями проблемы только. Загуглить так пиздец, там не хватит что? экрана, да, список чего есть? Не хватит, да. Там список будет да. э, побольше да. вашего будет. Сколько производится вообще? Ну, миллионов что? штук. Ракет, да. Но э, дронов, по-моему, около трех миллионов уже в год производят. Да, дроны, понятно, их там, блядь, что? на 3D принтере. Так, а ракеты, да. кто тебе скажет? Это же тайна военная. Ты что? По у вас, кинжал, у да. вас сколько производится кинжалов? Кинжал, или да, танков там, этих там, ваших? Т-34 сколько производится сегодня у вас? Ну, кинжалов там, по-моему, 20 или 30 штук в месяц производится. Да, прям в месяц. Да. Да. Прям в месяц. И сколько их да. последний раз прилетало в Украину, именно кинжалов? Ну, их там постоянно 1, 2, 3 прилетает. Да, да, да. А что а ж не 20 в месяц, а 1, 2, 3? Ну, потому что, как бы, если ты хочешь, блять, воевать в долгу, что? ты должен накапливать, а не долго. Так а куда вы воевать? Вы же не по военным целям его сбрасываете. Вы же вы же запускаете по жилым домам. Тут хоть сколько запускай, все равно на войну это если не будет. по жилым никогда. домам там вы были тысячами каждый раз жертвы, по жилым домам открой посмотри, вы только по жилым домам ну, и стреляете. Ну, смотри, сегодня, ну, сегодня, я... сегодня вы попали э, в поезд пассажирский. Ну, я слышал, да. Ну, бывает, ну там, слышал, да. И что? То работает. Какие военные цели вы поразили за последние ну, полгода? Ну, блядь, ну, смотри, ну, ракета летит, ее же там РЭБы глушат, что? там, сбивают кто-то. Кто? РЭБы я, ракету не могут заглушить. Ты что такое несешь? Какие рыбы глушат ракету? Что ну, ты несешь? Против, ну, я знаю, ПВО попала, Тихинар, а, блин! технар, а а рыбы глушат снова... ракету. Бра... Бра... Тем более, что Баллистическая... вы не ракету, а фабы вы запускаете, бомбы нет, вообще, ну, смотри, не ракеты. Нет, ну, баллистическую базара нет, она не заглушит, что? а которая ракета наводящаяся, Какая которая по GPS улетит, она заглушит. Какая ракета по GPS улетит ракета... наводящаяся, которую заглушит рэп? Что ты несешь? Ну какой, ну блять, этот какой-нибудь не Да, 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 у вас. Тамагавка это, не знаю, 60-х годов. Томагавка, да. Да, да, Нет, Тамагавка это старая ракета. У вас, у вас какая ракета летит, которая рэбом самонаводящаяся по GPS? Какая? Блять, я не знаю этих ракет, я там не специалист. Так а что ты говоришь, что такое? Ну, которая летит, блядь, вот так курс меняет. Вот так Она не по баллистической траектории летит, а которая управляется. Она также летит по GPS, там, и все, их также же наглушится и может с курса... Чем он наглушится? Ну, рэбом, блядь, радиоэлектронной борьбой там, не знаю. А ты вообще, а ты технарь, конечно. Книжки читаешь там, говоришь, умные, а нихера не соображаешь. Вот эти ракеты, которые вот так вот виляют, как ты говоришь, они, во-первых, ну, у вас таких нету, которые точные по GPS-у? У вас обычно им прописывают ландшафт? Прописывают, да-да, ну, примерно так. Сидит программист какой-то, прописывает, тупые, правильно? Прописывает тупые, тупые, естественно. Это ты ж ты ж, ты сам все про вас э, знаешь. Я, конечно, я поддерживаю. Это ж ты даже сам это продемонстрировал сейчас только что. Ну, я понял, да, да. На Украине самые передовые технологии. Но послушай, пока что все технологии, которые у вас работают, они как раз-таки все украинские были. Ваша технология ни одна не сработала. Назови мне хоть одну российскую технологию. Не могу, нет. Ну как, ты же книжки читаешь. Да. Назови мне хоть одну российскую технологию, которая работает. Технологию какую? Военную или какую? Да, ну хоть, хоть какую. Ну, это таблица Менделеева. А, таблица. Да. да, это российская технология, таблица Менделеева. Да. Да. Дмитрий, Дмитрий Иванович. Да, Дмитрий Иванович, да. Или на хочешь, Украине по ней, или хочешь, по ней на Украине хочешь, не ведут. хочешь поскрести, посмотрим, кто такой Менделеев, насколько он русский, этот Менделеев? 100% будет. украинец, я даже спорить не буду. Да, да, да. Дмитро, Но... Дмитро Иванова Менделеевку, или как там? А, понятно. Менделеев. Так будет еще какая-то российская технология, кроме таблицы Менделеева? Конечно. Рабочая. А? Закон сохранения самый Что? основополагающий закон физики Что? Ломоносова, закон сохранения вещества. Ломоносова вещества, вот такого как ты, да, вещества сохранения. Я вижу, да, вас там сохраняют да, вещество очень хорошо сохраняют. И На России. Перельман доказал теорему тысячелетия, теорему. Тоже, тоже известный русский, да, Перельман. Известный, да, русский, известный. Русский. Русский, известный известный русский. известный русский физик Ландау наверное, тоже там что-то да российскую технологию какую-то произвел да я, назови, назови хотя одного известного украинского физика смотри смотри ты кого ты мне русских ты мне ни одного не назвал русского какого ты мне хоть одного русского ты мне сказал я говорю, какой? <свят> э, э, чувак, э, во-первых, Менделеев не русский, конечно же, а во-вторых, э, во-вторых, я тебя просил Этого? российскую технологию назвать, которая работает, а ты мне все рассказываешь про каких-то перельманов, про какие-то теоремы, про... там, Пифагора, еще про что-то. Русские, они тупые все, там ничего не работает. Нет, так это, это аксиома, это понятно, это тут да. зачем теоремы это твердить. Теорема, не требующая доказательств, так... правильно? Вот, видишь, смотри, вот, ты да, соображаешь. Да, наверное, да, тоже да. русские это придумали, да? Русские, наверное, ученые. А я просто не русский, поэтому соображаю, а русские все тут mm -hmm. А ты, а ты какой? А я что не вижу, я китайцы я знаю. А, понятно. Mm -hmm. У китайцев как раз таки работает все. Правда, тоже не китайская я технология, я вот... но, но работает. Не они вижу, хотя бы умудряются, китайцы, они, или... они хотя бы умудряются собрать правильно, а вы даже этого не умеете. Не-не, русский не умеют. Русские вообще все глупые. Да, согласен. Просто, полностью. знаешь, мне как ученому китайцу всегда радостно, что есть украинцы, украинцы. ученые. Ты ученый китаец? Куча, куча украинских ученых, там, физиков, математиков известных украинских. Да, да. Нравится, посмотри, что... э, посмотри нефтяную газовую отрасль, кто вам поднимал, э, ракеты, двигатели, Я на даже которых вы сейчас украинцев. до сих пор летаете, да-да. Ты, наверное, удивишься, но ты там не увидишь ни одного русского фамилии. я как бы, как китаец умный, я тебе скажу, что это отрасль. Да какой ты умный китаец, ты обычный глупый русский, какой же ты умный китаец. Не, не, китаец, китаец. Давай, не примазывайся к китайцам, ты обычный русак типичный. Это не нефтяная газовая, это на Украине, наверное, так называют, а вообще это химическая отрасль называется. Да, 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 химическая, именно она самая, давай, вали нахер. Ой. Как же они, как же им хочется вот примазаться, как же им хочется быть великими, а? Сидеть, прыгать в трусах перед камерой-то. Да?